Камбажап-Цыбиков. Избранные труды. Исторический очерк Забайкальское бурятское казачье войско. Часть 16. Глава 6. Последствия революции. Революция с первого дня своего возникновения затронула казачий вопрос в целом. По архивным материалам видно, что казаки на своем съезде в Чите 16 и 26 апреля 1917 года обсуждали вопрос об обновлении своей жизни. Несмотря на разногласия, большинство участников съезда приняло постановление: казачье сословие, как пережиток старины и следствие существования постоянных армий, должно быть уничтожено и уравнено со всеми свободными гражданами России. Основываясь на этой резолюции, буряты-казаки собрались 1 и 5 июля 1917 года в Гусиноозерском Дацане и постановили образовать при этом Дацане исполнительный комитет по делам бурятского казачества, подтвердив упразднение бурятского казачества и создание общего аймачного управления. При этом казаки-буряты признали и подтвердили свой долг перед Родиной отбывать воинскую повинность до конца войны. Между тем, в первых числах августа того же года был создан второй съезд казаков Забайкальской области в Чите. Уже из самого состава и президиума видно, что съезд этот был другим по настроению, чем первый. Председателем избрали некоего Таскина, избравшегося раньше в Государственную Думу как члена кадетской партии. Буряты-казаки вынесли на обсуждение вопрос о соединении со своими сородичами, представив телеграмму товарища министра внутренних дел, извещавшую, что министерство ничего не имеет против выделения бурят из казачьего войска. Председатель Таскин заявил, что мнение МВД для съезда не обязательно. После съезда стала ясна реакционная политика офицерской части казачества, выступившей против национального самоопределения бурят-казаков. Русские с грехом пополам еще допускали объединение бурят в национальное земство, но с тем, чтобы поселки и станицы со смешанным населением и не думали о выделении из русского земства. Тогда бурятская аймачная администрация решила ввести общебурятское земство согласно постановлениям казачьего съезда в Гусиноозерском Дацане 3 и 5 июля, в Селенгинском аймсъезда 16-19 июля, причем дала казакам-бурятам свободу выбора, оставаться ли в смешанном земстве или переходить в национальное. Съезд Селенгинского аймачного собрания 29 сентября 1917 года постановил настойчиво проводить в жизнь постановления вышеуказанных съездов, отменив все распоряжения Аймачного комитета общественной безопасности, не совпадающие с видами и желаниями населения. Как известно, в конце 1917 года происходили земские выборы, и с начала 1918 года всюду было введено земское самоуправление. Буряты и казаки в большинстве примкнули к национальному земству, а именно хашунные земства были введены в 5 станицах – Харьяской, Боргойской, Селенгинской, Янгажинской и Гагатуйской. Вслед за этим обнаружились случаи заявления со стороны бурят-казаков о нежелании выделяться из станиц и вступать в хашуны. Когда произошла Октябрьская революция, поставившая во главе государства советскую власть, новые порядки дошли до Забайкалья только в феврале 1918 года. Бурятские земские учреждения переименовывались в аймачные, хашунные и самонные советы. В начале 1918 года явились с фронта казаки, буряты и русские. Вначале они стояли как бы за советскую власть и потому шли против земских самоуправлений своих сородичей.
На деле же, подстрекаемые неким Абидуевым, с первых чисел марта стали совершать налеты на земские управы, сначала на Хашунные, а 19 марта и на Ямачную управу. При этом они якобы искали лиц, причастных к насильственному присоединению казаков к хашунам и экспроприации имущества казачьих бурятских станиц. Как отнеслась местная советская власть к таким выходкам? Верхнеудинский совет рабочих и крестьянских депутатов 21 марта предписал телеграфно-уездному комиссару принять срочные меры к немедленному освобождению задержанных казаками должностных лиц, предупредив зачинщиков о недопустимости подобных преступных выступлений против народной власти. При этом он заявил, что все захваченное имущество должно быть возвращено, а в случае повторения налетов будут приняты серьезные меры. Затем тот же исполком предложил 16 мая безотлагательно: первое. Потребовать от казаков немедленного возвращения всего награбленного ими из аймачной милиции оружия и имущества. В случае же невозвращения у лиц, участвовавших в погроме, произвести тщательный обыск при помощи вооруженного отряда и местных сил. Второе. Организовать расследование и выяснить политическое лицо вновь созданных станичных комитетов. Третье. Произвести арест главарей и зачинщиков погрома и грабежей. В этом же духе дал предписание от 24 мая 1918 года за номером 5246 Троицко-Савскому совету депутатов и военно-революционный штаб Забайкалья. Исполнение распоряжений, хотя и медленно, но производилось. Затем, как известно, произошел в Сибири новый переворот. Учреждено сибирское правительство, уступившее свою власть Колчаку, именовавшему свое правительство всероссийским. На Дальнем Востоке атаман Семенов именовал себя походным атаманом дальневосточных войск, из чего уже видно, что он стоял за восстановление казачьего войска. Несмотря на репрессии местных казакоманов, буряты в общем стояли на прежней точке зрения. Все буряты, казаки и неказаки, должны были объединены в национальном земстве. Однако под давлением казачьей диктатуры, осуществляемой Семеновым, буряты и казаки не могли все же уклониться от несения воинской повинности. Настала эпоха, охарактеризованная выражением «власть на гайке шествует церемониальным маршем», напоминая о былом самодержавии. Разные незаконные выходки атамана первого отдела генерала Толстихина и командированных им лиц вынудили бурятские национальные органы самоуправления обратиться к высшей военной власти в лице Семенова, и последний, в конце концов, 4 декабря 1918 года назначил комиссию для расследования злоупотреблений в составе 2 представителей от Забайкальского казачьего войска. По одному представителю от 5-го корпуса и 2-го национального бурятского комитета. Целью комиссии было улаживание взаимоотношений между русским казачьим населением первого отдела с одной стороны и казаками-бурятами, ушедшими из своих поселков коммуны с другой. Со стороны Национального бурятского комитета в комиссию вошли Данзан Ирдынеев и Пато Айсуев. Эта комиссия должна была выехать в Селенгинский район в конце декабря 1918 года. Проследить дальнейший ход событий в этом вопросе не удалось за отсутствием достоверных материалов. Но теперь, когда образовалась Бурят-Монгольская республика, деление бурят на казаков и не казаков исчезло, и они всецело вошли равноправными гражданами в Троицко-Савский аймак. Что касается казаков-тунгусов, то оставшиеся на родине присоединились к бурято-тунгусскому хашуну Агинского аймака.
Всех казаков-бурят в 1915 году было 24 350 человек, а казаков-тунгусов, обурятившихся 2923 человека обоего пола. На этом мы заканчиваем исторический очерк Гамужап-Цибикова «Забайкальское бурятское казачье войско». Конец 16 части.